Ты когда-нибудь слышал, как ночь дышит? Не ветер, не шелест листьев, а сама тьма, затягивающая воздух в легкие. Вот и он тогда слышал. Тишина была такая, что кровеносные сосуды в ушах пульсировали, как слабые черви под кожей. И вдруг она лопнула. Не взрыв, нет. Просто чужой ритм. Сперва знаешь, как бывает, когда сознание еще цепляется за сон? Едва слышный шорох. Будто крыса, жирная старая крыса, скребет когтями по трухлявой доске за гипсокартоном. Там, где раньше была только пустота. Там, где ничего не могло быть. Он даже глаза не открыл, ждал, что растворится. Но шорох не таял. Он набирал вес. Превращался в стук. Медленный, размеренный. Тук-тук. Холодный пот прошиб спину. Не от страха, нет. От какой-то первобытной гадости, что ползла по нервам. Он открыл глаза. Тьма была густой, как патока. Он протянул руку, нащупал шершавую стену. Пропыленную, воняющую старой штукатуркой. Прижал ухо. И вот тут, брат мой, вот тут началось самое интересное. Сквозь пыль, сквозь слои старых выцветших обоев, сквозь сам бетон просачивался холод. Не простой, не зимний. Это был холод гнили, холод могилы, пробирающий до костей, до самого спинного мозга. А вместе с ним этот стук. Тук-тук, тук-тук. Это было сердце. Я готов поклясться на всем, что мне дорого, что это было сердце. Не его, нет. Его собственное билось где-то в горле, гоняя ржавчину по венам. Это билось там, в недрах дома. Тяжело, неровно. С каждым ударом тук, будто чье-то огромное, измученное мясо дергалось, отдаваясь в его висках. Скулы сводило судорогой, зубы скрежетали, как камни на дне реки. Воздух вокруг него стал плотным, вязким. Вкус застарелой пыли смешался с чем-то металлическим, острым, как ссадина от старого железа на языке. Он снова ощупал стену. Холодная, мертвая. Но под ладонью она дрожала. Не как от проезжающей машины, не как от соседского ремонта. Она дрожала не по-людски, будто жила своей чужой жизнью. Это не игра света, не померещилось ему в ночной тишине. Это был голос. Голос того, что лежало за гранью его мира. Чего-то, что медленно, с хрустом пробивалось наружу. Стучало, звало. Или просто билось. И ритм нарастал. Тук-тук-тук, быстрее. Отрывистые фразы, как последние слова перед тем, как оборвется нить. Тревога не просто нарастала. Она пронзала его, как заржавевший гвоздь, глубоко в грудь. И ты знаешь, что бывает, когда гвоздь входит в плоть. Он оставляет дыру. Глубокую, черную и холодную. Как эта стена. Как то, что билось в ней. Стук. Он не прекращался. Теперь он был не просто звуком, он был внутри. В самом черепе, отбивая такт моему собственному загнанному сердцу, заглушая его, вытесняя. Каждый удар, низкий, влажный, давящий, пробивал не только бетон, но и мою кость. Холод. Не просто температура, а холод из самой бездны, что несли эти вибрации, проникая под кожу в самые глубины мозга, заставляя мышцы сводить судорогой. Я помню, как лихорадочно искал что-то острое, что-то, что могло бы разорвать эту тонкую пленку лжи, эти обои, что скрывали правду. Нашел старую отвертку. Железо в руке, холодное, твердое, стало единственной опорой. Я начал ковырять. Рвал, сдирал кусками, клочьями, обнажая то, что так тщательно пряталось под нарисованными цветами и дурацкими узорами. Бумага сопротивлялась, но я был сильнее. Или безумнее. Разница давно стерлась. Под ними серый шершавый бетон. Обычная стена, так казалось бы, но она не была обычной. Она дышала. И ее дыхание было липким, влажным, бурым, словно на ней отпечаталось что-то давно мертвое, что-то, что истекало соком и гнило не один век, пропитывая каждую клеточку. А потом пришел запах. Он поднялся из этой бурой слизи, из этой гнили под обоями, ударил по ноздрям, по горлу, вывернул внутренности. Сладковатый, приторный, тошнотворный. Запах разложения? Нет, не просто разложения, а чего-то тысячелетнего,
что веками варилось в собственном соку, пропитывая каждый атом бетона. Мой желудок свело. Я почувствовал вкус ржавчины и желчи во рту. И это было лишь начало. Стук. Он не умолкал. Он стал громче, властнее. Он заглушал мой собственный пульс, стучал вместо него, вколачивая себя в мою плоть. Я бил по стене, бил кулаками, костяшками, чтобы заставить его замолчать, чтобы разрушить этот звук, эту вибрацию, что проникала в самые кости. Каждый удар — хруст моих суставов, боль, что должна была заглушить другую боль. Но нет. Каждый удар по этой живой плоти, по этой стенозной массе лишь усиливал отдачу. Словно стена отвечала мне. Словно она чувствовала. Пальцы сдирались в мясо, кожа лопалась, открывая свежую кровь, смешивающуюся с бурой грязью на стене. Ногти. Они отслаивались, ломались о жесткий бетон, открывая розовое, живое под ними. И сквозь эти мелкие, как паутинки, трещины стала сочиться слизь. Липкая, полупрозрачная, она медленно стекала вниз, оставляя за собой мокрые блестящие дорожки. Ее запах. Сырая земля, да. Но еще и запах боли. Чистой, дистиллированной боли, что просачивалась сквозь бетон, сквозь время, прямо ко мне. Мой рассудок, он не уходил быстро. Он сползал. Медленно, с тягучим скрежетом, словно гнилое дерево, что ломается под собственным весом. Каждый сантиметр, каждая секунда — это было падение в бездну, что поглощало не только разум, но и сам свет. Мое тело, оно отказалось подчиняться, застыло, в оцепенении. Я смотрел на эту стену, на эту живую стену, что пульсировала и дышала, и чувствовал, как что-то внутри меня, что-то человеческое, рвется и гниет, превращаясь в такую же слизь. Я был частью этой стены, частью этой гнили. Только холод и стук. Не просто стук, нет, это было биение. Сначала глухое, как там, глубоко под землей, где не слышно ни крика, ни стона. Потом сильнее. Оно нарастало, ползло по стенам, пропитывало пол, каждую щепку в старой мебели. Вы когда-нибудь стояли над огромным, работающим механизмом, что перемалывает камни? Вот так. Только это не машина. Это была пульсация. Мощная, ритмичная, как барабан, на котором играют не палками, а чем-то влажным и тяжелым. Зубы ныли. Не от боли, а от этой вибрации, что проникала сквозь кости черепа, отдавалась в затылке тупой, ноющей болью. Стекло в окнах дрожало. Вся комната ходила ходуном, словно старая лодка на волнах. И стена не выдержала. Она начала трещать. Помню этот звук. Сухой, противный хруст ломающегося камня. Медленно, как гниющая плоть, что рвется под давлением, стена пошла паутиной трещин. Это было не просто разрушение, это было открытие. Сначала тонкая черная нить, почти невидимая, как след от ножа на коже. Но из нее уже тянуло. Холод. Нет, не тот, что пробирает до костей зимой. Этот холод был другим. Он обжигал легкие при каждом вдохе, словно ты глотнул ледяной воды, полной ржавого железа. Он вымораживал воздух изнутри, делал его густым, тяжелым, словно ты дышал пылью могил. И тьма эта, она не была просто отсутствием света. Она была глубокой, как рана, что никогда не затянется. Она втягивала в себя, обещала пустоту. Но пустоты не было. Щель расширялась. Медленно, с каждым новым хрустом камня, что крошился в пыль. Она разверзалась, как старая рана, из которой сочится гной. И тогда он увидел не пустоту, а что-то влажное, темно-красное. Оно не было гладким, нет. Это была неровная, бугристая масса, что пульсировала, живая. Мясо. Да, именно так. Мясо. Оно покрывало внутренности стены, словно нарост, словно опухоль, что разрослась там, где раньше был лишь бетон. И сквозь это мясо тянулись, извивались толстые черные жгуты. Вены.
или что-то похожее на них. Толстые, как корабельные канаты, пропитанные чем-то темным и вязким, словно отработанное машинное масло. Они бились, подрагивали, как пойманный червь. Из этой бездны, из этой влажной, шевелящейся гнили донесся звук. Влажный, чавкающий, как будто что-то гигантское, скользкое делало глубокий и тяжелый вдох. А затем снова он. Тот самый стук. Но теперь он был не глухим, не далеким. Он был громким, мясным. Он пробивал воздух, бил по барабанным перепонкам, отдаваясь в груди. Будто гигантское исполинское сердце билось прямо перед ним. Прямо там, в стене, в 2 шагах. Каждый удар, как молот по наковальне. По коже пошла липкая, холодная волна. Не по спине, по всему телу. От пяток до макушки. Волосы встали дыбом, на шее, на руках, на лице. Кожа покрылась гусиной коркой. Нет, не от холода, а от чего-то другого. От знания. От ощущения, что ты стоишь на краю пропасти, и пропасть эта смотрит на тебя в ответ. И дышит. Медленно. Чавкая. Что делать, когда твое собственное сердце бьется у тебя в груди, а чужое, чудовищное, стучит в стене, прямо перед тобой? И оно не собирается останавливаться. Никогда. Тьма не просто сгущалась, она дышала. Вы когда-нибудь чувствовали, как стены дышат? Как камень под ладонью отдает тепло чужого нутра? Он чувствовал. И от этой щели, тонкой как порез бритвой, выползло нечто. Выползло медленно, словно не хотело тревожить воздух. Но каждое его движение было весом, давлением. Не рука, нет. И не щупальце, что вы. Это было что-то другое. Гладкое, точно вываренное в кислоте. И блестящее. От слизи. Все в ней было слизь. Та, что покрывает внутренности, когда они еще теплые, но уже мертвые. И волокна. Видели, как мышцы переплетаются, когда их обнажают? Вот так. Только толще, грубее. И все это медленно, мучительно ощупывало воздух. Искало. Кого? Его, разумеется. Кого же еще может искать подобное? Оно нацелилось. Медленно, как хищник, что не спешит. Ночник бросал тусклые блики на эту гниль, и он видел. Видел, как эта мерзость начинает расширяться, раскрываться. Вы когда-нибудь видели, как вскрывают труп? Как плоть подается, обнажая то, что было сокрыто? Это было хуже. Гораздо. Внутри. Внутри была влажная, пульсирующая полость, словно чье-то огромное, больное сердце билось там, затаившись. И из этой бездны донесся звук. Не крик. Нет, крик был бы милостью. Это был шепот. Утробный, тяжелый шепот, от которого казалось, что барабанные перепонки вот-вот лопнут. Не от громкости, нет, от самой сути этого звука. Он проникал в кости, в мозг, в каждую клеточку. Звучал, как 1000 гниющих ртов, шепчущих одно и то же имя. Его имя. Он пытался отпрянуть. Тело хотело бежать, кричать, просто исчезнуть. Но ноги, они просто подкосились. Представьте себе, что вы стоите на желе, которое вдруг становится водой. Вот так. Холод. От этого существа шел такой холод, что кровь в жилах превращалась в лед. Она не просто стыла, она замерзала. И запах. О, этот запах. Гниль. Не просто трупная вонь, а что-то древнее, что-то из глубокой темной земли, где нет света и нет жизни, только распад. Он обжигал носоглотку, резал глаза, пропитывал легкие. И последнее, что он почувствовал — липкое прикосновение к лицу. Холодное, влажное, тяжелое. А потом был хруст, пронзительный, до мозга костей, словно его собственная черепная коробка раскалывалась изнутри, под давлением неизвестного, что наконец-то добралось до него. И ритм, стук, уже не в стене, уже не в груди. Стук был везде, в голове, в костях, в расколотой плоти. И он замирал. Замирал медленно, оставляя после себя лишь пустоту и этот запах. Запах гнили. Навсегда. Когда утро разорвало ночь, оно не принесло света.
лишь серую пелену, что обволакивала комнату. Пустую комнату. Так казалось сначала. Но глаз, привыкший к теням, видел нечто иное. Там, где вчера был глухой, мертвый бетон, теперь зияла рваная, неправильной формы пасть. Не дыра, нет, скорее рана. Как будто стена, это безжизненное железо и камень, вдруг стала плотью, а потом ее вырвали с корнем. Края этой раны были неровными, словно мясо, грубо оторванное от кости. Никаких обломков, никакой пыли, ни единой капли крови. Просто пустота, которая раньше была стеной. И это было хуже любой бойни. Оттуда, из черной утробы, тянуло холодом. Не сквозняком от открытого окна, а тем, другим холодом, который пробирает до самого хруста костей, до самой сердцевины. Он леденил кожу, норовя заползти под ребра. И запах. Сладковатый, приторный, удушливый. Запах гнили, что уже начала свой пир, хотя пировать, казалось бы, было нечем. Этот смрад въелся в старую мебель, в пыль, что танцевала в лучах утреннего света, в сам воздух. Каждая молекула, казалось, пропиталась им. И он теперь жил в легких, в глотке, оставляя послевкусие ржавчины и обреченности. Тишина. Густая, давящая. Она обволакивала, но была обманчива. Если дать ей заполнить уши, если позволить себе утонуть в этой гнетущей безмолвии, то из самого сердца этой зияющей раны, из этой тьмы, начинал просачиваться он. Едва слышный, мерный, тягучий тук-тук. Да, это был он. Никуда не делся. Ничего не закончилось. Оно не ушло. Оно просто продолжило свой путь, словно пульс, ищущий новую вену, новый кусок мяса, чтобы прижаться к нему, чтобы биться в нем. Оно оставило за собой лишь эту зияющую пропасть, этот холод, липкое чувство неотвратимости и шепот, что теперь звучал в голове каждого, кто осмеливался пройти мимо этого дома. Каждый, кто хоть раз услышал о нем, почувствовал его дыхание. И стук. Этот стук теперь всегда будет с тобой. Он теперь не в стене, он в твоей голове, в твоих венах, под кожей. Он бьется в унисон с твоим собственным сердцем, отбивая такт твоей собственной обреченности. Слышишь? Тук, тук, тук.